Шарманщик называется. Тут, по идее, надо так делать. Сейчас, вот так. Вот так. Когда день устанет, и вечер устанет, и полночь настанет, и пеплом укроет закат, сияньем луна на город прольется, туманна она, как будто со дна пустого колодца. Мы видим вверху облака, и выйдет, как раньше, поэт и обманщик, бессмертный шарманщик, шарманкой на Сретенский двор. Грустит на плече его обезьянка, в зеленом плаще золотой бахромой, и тихо шарманка печальный начнет разговор. Ай-ла-лай. Мне тоже печально, я понял случайно заветную тайну, укрытую тенью ночной. Устал повторять свою песню, шарманщик, надежды терять, любимых терять, и плачет, как мальчик, что песни не знает иной. Ай-ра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